Ребят, всем привет! Сегодня в этом видео хочу вам показать, как я латаю двери на ВАЗ, на классику. Так, что у нас с дверями? Вот тут здесь уголки повыгнивали. Вот это надо выгибать все, вырезать, зачищать рамку. Может тоже ее варить. Так, это передняя дверь водительская. Здесь это задняя перевернута. Здесь уголок тоже гнилой. Буду вырезать. Варить так вроде целое. Ну, зачищать. Так, это задняя дверь. Получается, что с ней? Она вся помятая. Споттера у меня нету, этих приспособлений еще пока не приобрел. Значит, попробую, снял накладку сзади. Попробую, насколько выдавлю, ну как, более-менее. Владельцу машины предлагал, видите, какая помята. Вот это все, ладошка вот так. Здесь все это. Владельцу предлагал, легче, говорю, накладку заменить. Он говорит, не надо так, подрыхтуй. Ну, подрыхтую, насколько смогу, и завалю шпаклей. Владелец предупрежден. Как сказал, так и сделаем. Ладно. Так, здесь по этой двери, вот он кант. Итак, небольшие вмятинки, но то пока тут у меня помощник откручивает, помогает. Всем привет, друзья. Привет, это помощничек мой. Помогает ручки откручивать. Получается? Да. Да, это уже ты открутил. Все, теперь вот здесь вот эти две откручиваю. Болты потом повытягиваешь. Так. Ну все, ребят, в процессе, как режу, не буду показывать. Сварку тоже, ну, покажу, какие вставочки там поделал, треугольнички, угольнички. И фрагментами буду показывать. Ну, смотрите, не переключайте. Так, ну смотрите, я сделал шаблончик небольшой. Вот шаблон. Проставил, где гнилое железо, все ровненько, все вырезал, прочертил полоски, вот как видите. Так, это, ну, по расстоянию такому сделал, как накладка выглядит. Плюс еще надо на кантик 1 сантиметр на загиб. Но я тут не вставил, потому что мне сейчас важна, ну, длина накладки. То есть, если я прибавлю сюда сейчас кант, то я не смогу точно сделать по дверям. Это я уже просто потом к этой детали, нарисованной на металле, добавлю 1 сантиметр на кант, и все. Так, надо простучать вот эти вот, чтобы загибы были. Ну, сделать как здесь. Здесь что я сделал? Тут вмятина была, я вам не показывал. Такая сантиметра полтора вдавлена. Но я монтировочкой подвыдавил, чуть-чуть молоточком подстучал. Получается, линейкой вот промеряю. Сейчас. Где? Вот. Где-то миллиметрика полтора осталось. Тут уже нормально. Вот здесь чуть-чуть есть. Но это я подшпаклюю. Без споттера тут уже сложно. Так ровно, ну такое вот ребристое. Все, сейчас это срежу, покажу, что внутри. Я уже вижу, вот она, дырочка на рамке. Рамку вываривать придется. Ну, в общем, смотрите, резать и варить я не буду показывать, все фрагментами. Вот это будет такая вставочка. Смотрите. Так, друзья, вот я срезал эту деталь. Вот такая ржавенькая накладочка. Тут бы по-хорошему ее всю бы заменить, она вон вся
этими рыжиками. Они-то и стоят копейки, эти накладки. Ну как копейки? Наверное, рублей 500, ну может сейчас за 1000. Вчера бордюры на 99-ку были 800. Мужичок один говорил, сегодня уже 3000. Как так? Я вообще этих цен не понимаю. Так что выхода нет у нас. Свои машины придется, наверное, латать по-любому. Ну, если деталь не сильно дорогая, можно сделать. Ладно, а то я уже от темы отошел. В общем, смотрите, вот эта накладка, сейчас я ее выгибаю точно такую и на место устанавливаю. Чуть шпаклевочки. Смотрите. Да, вот еще забыл показать. От темы отвлекся немного с этими ценами. Короче, вот такое оно все ржавенькое, но вроде живое. До металла зачищу. Вот здесь уже вот сквозная коррозия. Тут я сейчас кусочек рамки вставляю, как обычной боксидочкой. Ну, делаем дальше. Вот такую фигню надо заделать. Так, вот с мужиком мы отметили. Что мы отметили? Мы тут это чуть подрисовали, мы чуть-чуть это... Ну вот эту ремставочку делаем, да? Да. Папа учит тебя делать ремставки. Да. Так. Тут я чуть-чуть вот подправил, тут чуть-чуть. Подправил? Да. Молодец. Значит, смотрите, тут я добавил, с сыном мы добавили кант. Тут же его нету. Вот. Вот так оно. Эта дверь у нас так получается. Да? Да, вот так. Раз. Вот так получается дверца. А кантик сантиметр, там чуть меньше, дорисовали. Тут на изгибе еще меньше. А, это ты дорисовал. Тут не надо было дорисовывать. Тут... У тебя ладно. Так, вот, ну так оно и должно было быть. Вот тут всегда меньше, на повороте кантик меньше. Понял? Ладно, то ерунда, мы подправим. Молодец, что ты меня исправляешь. Я, значит, у тебя буду учиться. Правильно? Ну да. Так, и все, теперь сейчас вырезаем вот эту вот кант, легонечко обгибаем. Нет, сначала надо простучать вот эти штуки, и все. Ну, смотрите. Так, ну, проставил уже эту вставочку, еще, конечно, не до конца отрезал. Тут еще, ну, буду все равно снимать, отрезать. Значит, я ее так прикинул. Вот эти кантики, ну, приблизительно обрисовал. На тесочки положил просто молоточком. Вот, допустим, этот край на тисках лежит или вот этот. А тут вот так. Тук-тук-тук. Точно так вот здесь. Просто элементарно обстучал. Все лежит. Теперь проверяю линеечкой вот так. Зазора нету. И тут нету зазора. Все, но оно поведет еще при сварке по-любому. Ну, для этого есть великая шпаклевка автомобильная. Вот так выглядит. Будет. Посмотрим, что получится дальше. Так, ну, получается, вот этот кант, наверное, скорее всего, придется плоскогубцами. Я потихонечку вот так раз, аккуратненько. Потому что тут же что же, если криво сделаешь, оно будет выявляться зазор по дверям, правильно? Правильно я говорю? Нам надо зазорчики на дверях, чтобы в идеале были. Так, и вот так потихонечку плоскогубцами, чик-чик. Вот этот, как я и говорил, помнишь, ты вырезал здесь, ой, нарисовал большое, а я тут опять уменьшил из-за того, что тут на углу кант должен поменьше быть. И вот продолжаем сейчас. Раз. Так, а что ты вот тут написал? А ну, вот здесь, металлолом. Вот тут что написано? Подпишись и поставь лайк на гараж Сербенко. А, это ты подписчикам и зрителям, да? Показывай дальше сюда. Так. Так что, ребята, подписывайтесь. Видите, вам говорят, подписывайтесь на канал. Если, конечно, кому интересно. Так, ну ладно. Сейчас я ее еще чуть подобью.
почти готова. Она уже тут подогнул, тут вот такая вот получается. Тут ржавчину сейчас надо с тобой подзачистить и эпоксидкой. Дело обработаем это все. Итак, рамку кусочек вырезал, варил, вот он шовчик эпоксидочкой. Как обычно, кисточкой замазал. Так, вот тут внутри всю ржавчину еще сырое, только покрасил. Всю ржавчину вычистил. Вот, сейчас буду, в принципе, уже можно проставлять. На месте подсохнет. Сейчас чуть подгоню. Клещами здесь зажму. Вроде должно быть ровно быть. Ну, как-то так. Уже приварю, покажу. Так, ну что, дверь готова к шпаклеванию. Вот у меня еще помощники пришли. Курочки карликовые. Куда пошли? На улицу? Быстро во двор. Так, ну все, ребят, наверное, те двери я потом уже покажу. Потому что там не так сложно. Ну как, и тут не сильно сложно, но пришлось повозиться. Все, вот она приварена, шпаклевочки. Чуть-чуть, правда, металл здесь в этом месте подтянуло. Я его немножко пытаюсь поддавить оттуда. Так по плоскости ровно везде. Вот в этом месте слегонца. Итак, друзья, закидал я стекловолокном рыжики, не знаю, правильно, неправильно делаю, но тут все рыжики позачищал, все это, короче, тут вмятина была тоже стекловолокном, небольшой слой тоненький, тут миллиметрик, получилось отрихтовать нормально. Так, здесь вот это от сварки чуть поглубже волокно сидит, ну как бы чуть потолще слой. И уже накидал финишки шпаклевки. Так, сейчас еще эту дверь чуть подровняю. И а теперь котик тут отдыхает. А теперь вот она. Вот эта вот дверца. Тут надо шпаклянуть. Здесь вмятинка небольшая. И вот он, этот уголок, я его уже вскрыл. Тоже тут надо рамку сначала выварить, а потом уже тоже сейчас кинем вот этот уголочек. Так же самое отметил, вот он, так же самое отметил, шаблончик сделал. Все, сейчас такой выгибаю, тут вставочку делаю, рамки, и этот выгибаю и увариваю. Покажу, как уже пошпаклевана будет дверца. Так, ну вот еще решил вам показать, как вот на тесочках выгнул уголочек. Вот он. Тут еще надо подзачистить краску, чтобы эпоксидочкой помазать. Так, значит, вот вставляю сюда уголочек. Вот так. Сейчас варю, тоже эпоксидкой покрашу, кисточкой. А потом вот он шаблончик. Шаблончик же я делаю вот так. Смотрите, только по вот этой части. Вот, то есть вот так. А остальное на загибы я как бы уже приплюсовываю. Вот так, видите? Угу. Так, вот он был, уголок. Был, да сплыл. Теперь сделал вот такой вот уголочек.
Так, концы как заворачиваю, показывать не буду. Есть у меня видео, короче, там ремонт дверей Газель. Там можете увидеть, как я там завальцовываю, ну, с помощью там пластина такая, ну, как бы со свинца, и вальцую я там этот кант по всей плоскости двери на Газель. Можете там посмотреть. Так, ну уже точно пошпаклеванное тут покажу. Здесь еще не вытягивал. Блин, без споттера, конечно, хреновенько, но бывает получается, бывает где-то надо поднакинуть больше шпакли. Вот так, раз. Сейчас приварю то и завальцую. И не видно будет. Ну, смотрите дальше. Две двери готовы, сейчас покажу. Вот осталось две дверцы еще. Конечно, тут работа геморройная, тут серьезно. За в качестве стола у меня копеечка, тоже будет ремонтироваться. Так, здесь, тут может придется тоже вырезать вот вздутое, по-любому что-то вставлять. Что еще? Вот, я подвыдавил, но оно как бы вам так показать, чтобы видно было. Ну, короче, вот оно все неровное. Тут вообще полоска прочерчена. Оно должно как бы немножко овальное быть. Но оно вдавленное вот в этом месте. Это будет перешпаклевываться полностью. Еще подрыхтуется. Так, а с этой дверью вообще жестяк. Смотрите. Сейчас я отодвину. Вот это вот такая вот дверца. Чтобы вы понимали. Она такая вся, практически вся. Вот так вот видно. Вот. Здесь. Непонятно. Так. Не знаю, получится мне ее отрихтовать или не получится. Так, сейчас пойдем покажу вам те двери, которые уже подготовил. Короче, собрал я компрессор. Все в таких условиях делается. Ну, я думаю, у нас все получится. Вот, буду в качестве ресивера. Собрал компрессор, с чего было. Находил. Сейчас свет включу. Вот, короче, двигатель нашел. Был под 380, я его, короче, перекинул. Вот, подзаделал маслечко, чтобы было. Компрессор зиловский. Все с него течет. Но это я так на скорую руку собрал его. Шкив подобрал. Короче, манометр сюда втулил. Солдатик, или как оно называется, он у меня не сбрасывал. Короче, без автоматики, без регулировки давления. Вот так буду красить. Крышку покрасил, уже как бы вроде ничего получилось, но есть место, когда давление видно падало, такое, или сухарь. Но я еще не разбираюсь. Короче, я учусь, строго не судите, ребят. Так, а вот она, ласточка. Так, сейчас покажу, вот подготавливаю ее, шпаклюю. Да, нелегкое дело это, малярка. Вот, смотрите, вся пятнышками. Говорили мне ее так, да, чуть-чуть подзадуть слегонца. Там немножко вмятинки. Короче, ее всю. Потом уже затянулся ремонт. Я ж все это тут выдираю. Тут еще передок надо выдрать. Шпаклевать не буду перед. Вот так, более-менее. Капот весь перешпаклевал. Эта сторона, она не видно. Вся тоже. Крыло полностью загрунтовано. Так, сейчас крышу покажу.
Вот крыша. Хозяева говорят, да покрась там мятинки, ничего, как бы ничего страшного. Ну ничего страшного, а потом бы говорили, кто это тебе покрасил. Но оно так всегда есть. Так, осталось погрунтовать. В принципе, она почти готова под покраску. Вот, тут это все ямки. Они хотели, чтобы я покрасил на это. Я говорю, мне еще крышу шпаклевать. Не надо красить, тут машина не на выставку, на базар ездить. Короче, крась по этим ямкам. В итоге я все равно сделал по-своему. Так, вот здесь тут еще в этом месте подшпаклевать. Тут уже перешпаклевал. Тут выявилось на этой стороне дырочки, вот видите. Это надо варить, это опять время. Ладно, здесь шпаклянем. Ну, короче, по задку вообще тут по фонарю был удар. Я насколько смог вытянул. Этим, как его, было вот так. У меня есть там гвоздодер, я им чук сюда уперся, нормально. Короче, вот так выглядит. Тут была вмятина, сейчас еще шпаклевочки поднакину. Короче, а вот они двери. Вот они дверцы. Тоже, говорит, да так, под задуй. Ага. Вот это все. Рыжики убирал, точечки. Короче, вот это где я вставочку делал до сюда. Уже и кант готовый. Так, вот вставочка на другой двери, на задней. Короче, ребят, как-то так. Обучаемся мы покраске. Строго не судите. Так, ну что, вот третья дверь в ремонте, пассажирская, передняя. Здесь я вот позачищал под рыжики. Вот хозяевам я предлагал накладку поменять, то есть гарантии я за нее давать не буду, за эти двери. Здесь, видите, уголочек вырезал вот такой вот. Хорошо, что хоть не с вот этим кантиком, но тут тоже чуть-чуть ржавчины я подзачистил, шпаклевать, но не так же, как, блин, вот такой кусок менять, выгибать. Все, значит, это тоже уже сейчас сварочкой, опа, приварю, шпаклю накидываю, гарантии не даю. Все, еще дверь одна осталась подрихтовать. Эту я подрихтовал просто брусочком оттуда, чук-чук, и все нормально, оно форму приняло, такую округлую, оно аж туда линейка вот так становилась ровно. Сейчас немного ощущается, ну как бы округление, ну нормально. Но все равно вот это протягивать полностью шпаклом. Здесь сейчас шпаклевочки. И в принципе эта дверь как бы почти готова. Ну, пошпаклевать. С четвертой, конечно, там вмятины с ладошку. То есть сантиметра по 3. Такие ямы. Не знаю вообще. Ну, посмотрю, что с ней сделать. Так, ну ладно, поехали, да. Так, ну все. Уголок готовый. Под шпаклевку. Все, эту дверь шпаклюю. Теперь хочу показать вот эту дверь. Значит, что я сейчас буду делать? Сюда я чуть подвыдвину и брусочком с-под низу вот таким макаром буду выбивать. То есть, вот как видите, вот такие вот зазорища. Будет делаться без споттера. Короче, тут вот видите, вот всякое непонятное. Как бы тут плоскость более-менее нормальная. Вот здесь уже пошло, поехало. Я не знаю, что можно было с дверью так делать, или ее ногой глушили вот в это место. Я не пойму. Прям вот ладошка, наверное, в эту яму влезет. Вот такой вот
Короче, сейчас под низу. Здесь тоже где доберусь, где не доберусь. Может, приварюсь. Короче, смотрите, какой получится результат. Так не видно, конечно, сильно. Ну вот, видите, вот это вот огромное ямище. Ну вот. Начинается отсюда. Вот, погнала. Раз. И вот она. Вот это такая накладочка. Мне легче, блин, полчаса потерять. Ну, пускай 1,5 часа. Потерять, чтобы срезать эту, наклепать другую. Блин, нет же ж, надо эту делать. Ладно, побыстречку, что получится. Глянем. Так, ну что, потихоньку выходит. Конечно, без споттера очень плохо. Так, ну тут как хлопун получается. Но тут одно хорошо, что можно подобраться. Может, мне это чуть-чуть поможет. Так, сейчас. Здесь. Это ж от удара видно вот сюда. Глянь поближе. От удара вот эту отогнула. Аж отошла вот эта вот наклеечка. Короче, сейчас мы вот таким макаром берем, где бугорки, начинаем выстукивать. Вот хлопок. Бьет один и все. Так. Сейчас здесь. Так, ну уже более-менее. А все равно хлопок прострелит. Так, ну там вместе. Яма тут, конечно, сильно серьезная была, уже поменьше. Так, ну что, ребят, смотрите, мелкие ямки пооставались еще, но я не вижу смысла их так выдалбливать, что сейчас еще чуть-чуть подрыхтую. Вот небольшие ямочки, вот бугорочек там оно создает, вот тут просадить. Так, здесь, вон видите, пролегает как, тоже немножко так бугорочек. Надо даже теперь подсаживать. Ну видите, сюда ладонь влазила. Теперь бугорком чуть-чуть идет. Ну, мелкая дорыхтовочка. Хлоп. Вот тут так. Значит, здесь был хлопун. Хлопуна нету. Здесь вот, видите, тоже нет хлопуна. Можно, если долго возиться, можно отрыхтовать в идеале. Но оно того не стоит, как бы. Я вообще не думал, что и так получится. Но на этом буду заканчивать видео. Уже подрыхтую так. Здесь вот была сильная вмятина, подрыхтовал. Тут хлопун был из-за того, что тут вмятина. Сюда выдал, хлопун убрался. Так. Ну и вот здесь. Сейчас тут чуть-чуть, тут. Итак, ребят, двери готовые. Пошпаклеваны, погрунтованы. Перетереть грунт уже осталось. Осталось грунтик перетереть. Так, вот еще дверь. Вот она. Здесь. Вот эта вот дверь была, она мятая самая, которую я без споттера, без ничего. Вот ровненькая. Получилось нормально. Потек. В темноте не видно, ну вот он потек. Сюда поднавалил грунта побольше. Как и шпаклевочка присутствует. Не сильно много, но есть. В общем, если бы споттерок был бы, вообще чудненько получилось. Так, вот она.
Уголочки на дверях. Вот уголочек. Кантики. Все как положено. Уже вечереет. Плохо видно. Так, вот дверь. Тоже погрунтованная. Тоже уголок. Менялся все ровно. Так, ну все, ребят. Двери готовые. Все ровненько, все хорошо. Более-менее. Все, всем пока.